Саженцы ели колючий костер, писая, вырастают в дерево с высотой до 15 метров, диаметр крона достигает 5 метров. Сорт считается одним из самых привлекательных среди других голубых елей. Крона имеет правильную коническую форму, в юном возрасте может выглядеть слегка асимметричной. Сизовато-зеленый или серебристо-голубой оттенок хвои делает ель невероятно привлекательной круглый год. Костер отличается нетребовательностью к уходу и высокой морозостойкостью. Однако быстрее всего будет расти в хорошей черноземной или суглинистой почве. Прекрасно реагирует на обрезку, благодаря чему можно формировать идеально ровное дерево. Ель колючая костер – это многолетнее растение высотой 1000–1500 см. Дерево лучше всего подходит для одиночных посадок и может достигать до 500 см в диаметре. Ель прекрасно используется подавляющим числом садоводов во всем мире для дренированных богатых почв. По типу ствола ель колючая костер можно отнести к группе высокорослые. Тип роста этого симпатичного растения – высокорослый. Лист этого прекрасного растения по форме иглоподобный. Ель колючая костер имеет летний срок созревания. Это растение и тысячи других саженцев, луковиц и семян вы можете купить на нашем сайте www.lofa.ru. Если вы просматриваете это видео на YouTube, то ссылку для покупки этого растения можно найти в описании под видеороликом. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, и вы первыми узнаете о новых растениях для вашей дачи.